во вторую за счет обрушения, если нападение команды Одессы не удалось догнать нас даже в но такое в такой нервной игре почему получилось, потому что, о, наверное, и Одессе хотелось выбрать домашнюю игру, и нам нужна эта победа была, проигрывать уже на выезде, не дает, честно. Ну а концовку, наверное, более концентрированную сыграли в защите, дали лидерам забитых посольств. Наверное, задача будет. Сегодня в вашей команде набраны межкометные Четыре игрока. Так и должно быть, на ваш взгляд, ну, или нет? Это нет это, это не должно быть, как вы сказали, что нужна помощь. В все, они какие-то, на набери 5-6 очков, уже намного легче было бы играть, чем остальные. А какая-то ответственность, наверное, доверие, неуверенность в бросках Думаете ли вы о том, что у вас есть возможность выбрать себя? Нет, мы об этом не думаем. Есть ли вопросы? Нет, спасибо.